посторонний стук двигателя Sunbird. Мне очень нравится, как довольно быстро здесь можно, например, добраться до ремня вентилятора. Это сюда. Так, сначала эту. Теперь эту. Вот она, крыльчатка, винчик. Болты с шестигранными внутренними частями. Я предварительно их уже немножко открутил. Заранее скажу об этом. И вот теперь, как только мы сняли крыльчатку, мы можем запустить двигатель и провести диагностику. Но стоп. А ну-ка смотрим вот сюда. Что это такое? Так, опа-на. Так, смотрите. Видите, ремень, как бы это сказать, его не пожевало, покромсало кромку. Так, смотрите. Ролик натяжителя находится не по центру ремня. Вот это уже настораживает. Если вы заметили, вот этот натяжитель, вот эта пружина, она балансировала туда-сюда. То есть, когда я поставил стетоскоп на нее, там были просто оглушительные стуки, которые даже били по ушам. Все понятно. Значит, снимаем натяжитель, ну и в целом проверяем все, что здесь есть. Чтобы скинуть ремень, нам нужно головку на 19 поставить на гайку натяжителя и вот так вот отклонить мешок. Одной рукой отклоняем, другой скидываем ремень. Сняли ремень, и в первую очередь мы проверяем муфту генератора. Вот смотрите, в одну сторону он должен быть жестко соединен с валом, а в другую он должен прокручиваться. Вот мы подклинили отверткой. Все нормально. Смотрим люфты. Люфт есть, меняем ролик. Люфт есть, тоже надо менять ролик. Небольшой осевой люфт. Я думаю, что это ничего страшного. Надо проверить подшипник еще. Туговато, но крутится. Так. Здесь порядок. Порядок. Нормально. Так, самый нижний ролик. Нижний нормально ролик. Те ролики, которые оставляем, смазываем масло. Значит, сейчас снимаем сам натяжитель. Натяжитель держится на двух болтах. На 24 и на 13 вон там внизу. Вот мы сняли натяжитель и проверяем его. Вот этот болт
Вот видите, вот здесь вот и был стук. Такая же проушина и здесь. Ну, здесь она вроде бы в порядке. Значит, сам ролик. Давайте посмотрим. Внутри смазка есть, но его надо просто будет еще получше смазать и поставить пока на место, хотя лучше вообще его поменять. Я когда в целом смотрю на всю эту конструкцию, вот у меня в голове как бы не успокаивается одна мысль. Вот как можно было сделать элемент, выполняющий только одну функцию, а именно натяжение ремня, и в нем создать, вот смотрите, раз, два, три, сам амортизатор это тоже, мы еще его не проверили, 4, 5, ну ролик не в счет, 4 геморройных места. Вот о чем мог думать человек, который все это придумал? Нагадить и уйти. Открутили болт и сняли амортизатор. И смотрите. Мы видим люфт внешней поверхности цилиндра в проушине и люфт самого болта в цилиндре. То есть тут все это разбито. Видно, что сделано все так, чтобы вот этот узел долго не ходил. Чтобы все вот разбирали и тут думали, как это все сделать. Мы попробуем нарушить эту традицию и сделать что-нибудь понадежнее. Во всяком случае попытаемся. Причем смотрите, как сделано. Вот это нормальная проушина, не разбитая, да? Если вы купите новый амортизатор, новую вот эту пружину, то у вас она такая и будет. Но сам люфт болта здесь есть. То есть расчет идет на то, что усилие прижимное вот этого момента затяжки хватает, чтобы не болтался болт в цилиндре. И что мы имеем с диаметром? Вот смотрите, как только я увидел, что диаметр нашей проушины 20 миллиметров, то сразу все стало ясно. А что значит 20 миллиметров? Ведь 20 миллиметров это же сгон на 1/2. Это стальная водопроводная труба. Вот смотрите, любой сгон берем на 1/2. Видите, он с усилием сюда пытается закрутиться, но мы можем закрутить при желании. А теперь нам нужно добиться, чтобы внутренний диаметр можно было плотно посадить вот это кольцо для болта. Болтается этот не годится. Не годится. О! И вот оно. Есть. Есть еще одно решение. Это я вот отсюда срезал. Видите, вот этот цилиндр, который здесь стоял уже, родной, да? Он очень плотненько заходит. Я его чуть-чуть притопил, и он уже все. Вот. Дальше. Сюда это вот так вот немножко закручиваю. Оно вначале закручивается, потом все упирается. И все, можно теперь все это дело шарахнуть хорошенько кувалдой, и будет славненькое. Вот смотрите, что в итоге получилось. То есть вместо вот этой пластиковой втулки я туда забил стальное кольцо. Но это не стальное, а какой-то цветной металл. И теперь вот с этим узлом. Вот эта болтанка
Здесь аналогичная конструкция, тоже прижимного типа. Значит, вот именно здесь, в этом узле, он может влиять на положение ролика относительно ремня. Вот мы ножичком поддели верхнее кольцо, сняли его. Дальше идет сальник. Ага, видим смазки. Смазки что-то здесь не видно. Так, смотрим сюда. Постепенно можно вытащить вот это кольцо. Сняли второе кольцо и сальник. Ага, а вот тут у нас непорядок, смотрите. Смазки нет и все сухое. Но самого люфта вот нету. Может быть, он вообще не крутился. Выбиваем этот палец и промазываем все смазкой. Я залил ВДшкой. Как-то он не вынимался. И вот только после этого он... Вот я выдернул палец. И смотрите. Смазки там, значит, она была высохшая. И есть выработка. Хотя он сидел мертвый. Как будто он там заклинил. Проверим люфт. Он есть, но такой совсем небольшой. Но по-хорошему вот это все, конечно, надо переделывать. Сюда обычно ставят подшипники. Вот. Но, значит, что мы делаем в итоге? Я вот снял вот этот ролик. Почему-то отдельно вот этот ролик, как-то вот мне сказали, что он не продается. И я купил ролик, смотрите, вот тот вот самый нижний, да? Вот этот вот паразитный. Обычно он должен подходить. И вот мы их сравниваем оба. Да, они совершенно одинаковые. Он сюда подходит. Я его сюда поставлю. Вот я собрал весь узел на место. Смазал высокотемпературной смазкой. Она отличается от обычной смазкой высоким пределом текучести. Хотя этот элемент здесь не сильно будет нагреваться, но тем не менее. Значит, смотрим, что в итоге получилось. Все это дело крутится. До этого оно вообще не крутилось. Оно было вообще заклинившее. Оно не работало. И люфт, ну вот рукой, вот так, чтобы он был, я его не ощущаю. Но это не значит, что тут нет проблем. Этот узел, конечно же, какое-то время походит. Потом, когда он уже вызовет у меня очередные вопросы впоследствии, я сюда буду ставить подшипники. С этим делом мы справились. И все собираем и ставим на место. Я сюда хорошенько приложился кувалдой. Ну как ты там себя чувствуешь? Будешь еще стучать? Нет, не буду, говорит она. Конечно, куда ж ты денешься? Затянули все болты натяжителя. Вот теперь, внимание, важный момент. Смотрите, перед тем, как накинуть ремень, мы должны поставить ключ и проверить шарнирность соединения. Это очень важно. Почему? Потому что, смотрите, вот в этом соединении, которое мы сделали стальным, да, не должно быть как бы жесткой заделки. Это соединение шарнирное. Видим, да, по конструкции? Вот. Чтобы это действительно в натуре был шарнир, нам нужно проверить, что все это ходит. Тогда это все будет работать. Все, мы это проверили. Теперь накидываем ремень. Я вот чувствую, что есть какой-то посторонний стук, но уже не отсюда. Я потом продолжу диагностику этого двигателя. Значит, что-то вот меня тревожит, почему вот этот ролик как-то его водит туда-сюда, туда-сюда, или мне кажется.
люфт я здесь проверил, люфта нету сейчас вообще. И на видео видно, что здесь ничего не шатается. Значит, что в итоге? Мы поменяли два ролика, смазали подшипник этого паразитного ролика, проверили все люфты, все остальное, отремонтировали натяжитель, то, что смогли отремонтировать. И на этом пока все. Муфта крыльчатки, вот она не очень свободно крутится, да, подшипник, но он не сухой, я слышу, что шума нет и люфта нет, поэтому я не стал снимать, я вообще не понял, как все-таки открутить вот этот болт, потому что она крутится вместе вот с этой самой, а застопорить я ее как-то не смог. Смотрите, ремень ушел в другую сторону, значит, снимаем шайбу. Шайба нам не понадобилась. Вообще как-то все это странно. Мы вроде бы отремонтировали один узел, да? И все стало на место. Шайба не требуется. Вот посмотрите, я только что завел, да, и заглушил. Но по закону подлости, вот я снял шайбу, и она встала на самый край и даже чуть-чуть наружу. То есть получается, что вот такая шайба толстая, например, вот такую шайбочку потоньше. Еще один момент хотел сказать. Вот я обязательно вот эти болтики, которые крепят крыльчатку, я их всегда выкидываю и ставлю нормальные с гровером. Вот посмотрите, как он сделан. Гровера нет, а здесь сделаны такие вот... В общем, все сделано так, чтобы кто-нибудь долго кашлял. С нами это дело не пройдет. Да. Вот чем мне понравилась эта машина. Вот много места, доступ хороший. Вот и немного как-то необычно. Вот хомутики вот такие вот стоят, видите. Как-то все это по-простому. А ремень у нее можно поменять вообще за 2 минуты. Но это просто умопомрачительно.